Ребята, в общем, тут сделали костер. Так, вот. Офигенно костер. Ну, ты что сделаешь? Аккуратно кидай, а. А если туда сейчас коробку с печеньем? Ох, блин. Коробку Да. с печеньем. Подержите кто-нибудь. Не, я сам снимать буду. А. Он Амир не снимает. Так. Давайте листики ищите сухие, пока тут буду следить, чтобы все нормально. Так. Давайте сделаем так, что я за это не был. Хорошо, мама пизды даст. Окей. Ой, зеленый огонь. Пацаны, зачем вы это сделали? Не, ну Зачем круто. нахуй? Реально, пацаны, зафига вы это сделали? Ладно, ну это круто, согласись? Ну да. Мы в этом не участвовали, но это круто. Амир, Чё? долбоёб. На, пойдем. Ладно, все, пока, ребят.